Главные сенсационные новости уходящего 23 года в эфире. С вами Алексей Мирный, и мы начинаем. Веселый молочник едва не обманул всю Россию. Да-да, вы не ослышались. На самом деле это не веселый молочник. Нам удалось запечатлеть фрагмент, который доказывает этот факт. Пожалуйста, взгляните на это безобразие. Усы настолько редкие, что по ним очевидно. Это не настоящий молочник. Будьте бдительны, он все еще на свободе. Женская половина Челябинска отказалась выходить на работу. Мы разобрались в этой ситуации, и оказалось, что всему виною ролик, который завирусился в интернете. Может, тоже к нему устроиться? Продолжаем. Полярный медведь напал на человека прямо в офисе. Евгений, да, так зовут этого счастливчика, смог выжить в данной ситуации. Ему удалось развеселить хищника, и они смогли найти общий язык. Есть подозрение, что люди начинают понимать язык животных. Барби и Кен обратились за помощью. Накануне премьеры фильма в их гардероб влезли грабители и вынесли практически все. В эти же дни завирусился ролик, где все сотрудники компании были в одежде, очень похожей на одежду Барби и Кен. Совпадение? Я думаю. В связи с санкциями скрипачам приходится трудно. Но россияне не то чтобы унывают, они нашли способ. Но, видимо, скоро начнется дефицит рулеток. Да, все эти новости не придуманы. Помните, этот мир делаем мы с вами. Да-да, что? Экстренное включение! В прямом эфире репортер Ольга. Прямо сейчас я стала свидетелем записи популярной песни. И все это компания Motex. Смотрите. С любовью встретиться проблема трудная. Планета вертится, круглая, круглая. Летит планета вдаль, Сквозь суматоху дней. Нелегко нелегко полюбить на ней. Звенит январская вьюга, ливни плещут упруга, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга, теряют люди друг друга, а потом не найдут никогда, никогда, а потом не найдут никогда. Дорогие друзья, как всегда, мы подготовили в преддверии Нового года этот видеоклип, чтобы поднять вам настроение, чтобы в преддверии Нового года вы вновь поверили в волшебство и в сказку. В будущем году мы желаем вашей компании, вашей организации процветания и успеха. Пусть окружение у вас будет надежное, то, на которое вы можете положиться. Мы желаем вам только радостных событий в Новом году. Поздравляем вас с Новым С годом! Новым годом!